завтра ветер должен поменяться, да? Завтра теплее будет. А теперь мы отогреваемся. Капучино А теперь мы отогреваемся. латте. Да, Макс? Ну, не сказать, что сильно холодно было. Но мы зашли все-таки взять горячий капучино. Латте взял. И вот греемся, сидим. В кафе. А? Ну, все вот так вот. Показывают, что это еще Венес. У меня Парадар. Парадар как Венес. Белый. Now I know why I'm not turning good. What? I'm not heavy enough to turn. No, you gotta completely wheel it. Большой сумочки.
Посидим еще. Там можно Еще раз попытать счастье на океане. На Мейпл Спейс. Час. Хотя на Венесе волны такие, на этом Сарасвати нету таких волн. Нет, а тут тоже будет так. Будут насыпать воду. Да, в Венесе выдало шторм. И government уже 40 миллионов долларов бюджета оформил. Подойдет корабль и намоет кусок назад на пляж. Ну что, девочки,